Жизнь – это вечность у миниатюре. Можно впевнено сказать, что герой нашей сегодняшней программы многое сделал и достиг. Я просто в 1995 году первый раз побывал в Америке и подобный центр видел в Америке. Мне очень понравился он. Я знал, что у нас этого нет. А, знаете, может быть, это еще эмоции из детства идут, когда то чего нету, хочется, чтобы это было. Вот и идея Девосвита. Два года занимались судебными судебной практикой для реализации, будем говорить, или закрепления земельного участка за этим проектом. И когда выступали э, так называемые политики, вот они стояли возле универсама и говорили, рассказывали людям о том, что здесь хотят построить казино, игорный дом, и, и в самых худших в смыслах этого слова. Но, как видите, стоит кое-что другое и работает совсем другой проект. И мысли о том, что этот проект несет негатив, сменились на то, что вот, представляете, гад у него получилось. Игорь Вильдман. народився в 1961 году в Киеве. Батько фронтовик, за фахом маляр-штукатур. Matis Baczka. З 1981 по 83 роки служив у лавах радянської армії. З 84 по 89 робітник фабрики Ремвзуття у 87 році обраний трудовим колективом начальником дільниці. Закінчив юридичний факультет Національної академії внутрішніх справ України. У 1989 році відкрив на Петрівці майстерню з ремонту взуття, яка у 91 му була реорганізована в багатопрофільне підприємство Солідарність за сприяння солідарності на місці колективу. Лишнього міського сміттєзвалища побудовано сучасний торгівельний комплекс європейського типу Петрівка. Ініціатор створення унікальної споруди соціального спрямування Центру сімейного дозвілля дивосвіт. Ігор Вільдман втілює важливі соціальні, культурні і просвітницькі програми. Має двох Мені Не просто знайти чоловіка, неважливо, жінка, мужчина, любого чека, з ким би я мав бути. абсолютно искренним или открытым. Я многое не могу сказать, то, что я думаю или чувствую. Поэтому отношения — это больше, когда не думаешь о каких-то более серьезных вещах, а остаешься открытым для своих простых эмоций. Посмотреть на природу, подышать воздухом, дурака повалять, впасть в детство, кино посмотреть. Единственное, вот мой отец, Царство ему небесное, наверное, дал мне очень такое немаловажное понятие в жизни, это отношение к труду и вот чувство, наверное, благодарности. Вильдман сделал солидарность. И солидарность это часть Вильдмана. Традиции, менталитет людей, подбор кадров где-то в соответствии под влиянием когда-то больше, сегодня это очень мало, но под влиянием меня. Конечно же дух, который э, есть э, в любом коллективе, а компания ⁇ это коллектив, то этот дух, очевидно, исходит от тех, кто это создает. Хто є лідерами. Це естественные вещи, Це чувствуется, що раз говорю, в будь-якому колективі, в будь-якому в любом Як бізнесмен і політик, Ігор Вільдман досить відомий. Але мало хто знає, що на початку він був майстром з ремонту взуття. Так, да, я був неплохим майстером по ремонту. Вы знаете, во всяком случае, у меня с того времени остались очень такие хорошие эмоции, положительные. Потому что я действительно любил это дело. Вот для того, чтобы… Обычная проблема в женской обуви – это перелом супинатора или перелом каблука. Значит, это обычная причина этому тому, что Нагрузка, которая идет в соответствии с конституцией человека, идет э, на обувь не та, которая задается ей стандартной моделью при производстве этой обуви. И поэтому, конечно, когда я брал и разбирал эту обувь, я видел э, ту деформацию, которую эта нагрузка несла, и я старался делать так, чтобы она была, или будем говорить, воздействие ее негативное было как можно минимальным. И когда я собирал эту обувь, говорили, женщины летали после этого. Это действительно было так, потому что человеку было уже удобнее ходить. Зараз наш герой свою деятельность тесно повязывает с меценатством и благодейностью. Это неправильное выражение. Бедный человек не может быть щедрым. Если он бедный и духовно, вот тогда он щедрым быть не может. Дело не в материальном состоянии. Это зависит от человека, кто как осознает и как относится к к людям, к жизни. Очевидно, очевидно, я буду строить э, вот, деятельность свою как мецената в более прикладных, более конкретных вещах. Ну, например, что я имею в виду? Я имею в виду, что это будет э, или дом для э, людей э, уже преклонного возраста, которые не могут себя обеспечивать. Или это будет какая-то программа для детей дополнительная, которая не может обеспечить их государство этой программой, значит, мы возьмем это на себя в части Оболонского района или что-то подобное. Но вот эта губительная практика с пайками, с материальной помощью, когда человек привыкает, что ему раз в месяц или два раза в месяц дадут 100 гривен, Говорят даже люди верующие, кто разбирается в этом, говорят, что это очень губительно для людей, что мы, те, кто это делаем, делаем, в общем-то, нехорошее дело. Мы, наоборот, должны человеку помогать, давать ему инструмент, который ему будет помогать или зарабатывать, или развиваться, или удерживаться как-то в этой жизни, бороться. Но, во всяком случае, что он будет это делать сам. Категория вот людей, которые, ну, есть инвалиды, есть люди, которые, вот, природные не могут себя прокормить или содержать, то, очевидно, должно брать на себя государство. Такие вещи, заботы об этом. Люди, кто был в концлагерях, кто был насильно угнан на работы, принудительные в Германию, кто, будем говорить, от, не в общем, а от войны, а конкретно от нацизма, будем говорить, потерпел вот такое вот несчастье в жизни. И таких людей сегодня еще достаточно много. Еще Я сегодня цифру по Киеву не знаю, но года два назад, наверное, еще было по Киеву 22 тысячи таких людей. А у меня во время войны погибло 9 или 10 человек членов семьи моей. Половина из них зарыта в Бабьем Яру, половина погибла на фронте. А у меня дед, который умер ну, недавно, он воевал и умер, он в приличном возрасте уже, 97 почти лет. Он в гражданскую еще воевал. Так вот, Наверное, это по-другому не назовешь, как чувство долга, наверное, всем тем, кто жил до тебя, делал что-то в этой жизни. Только это. Тем более, если воевал. Я не различаю, например, ну как бы для себя не делаю анализ, допустим, украинская освободительная народная армия или там повстанческая УПА или, допустим, советская армия, которая воевала с фашизмом. В общем-то, в первую очередь для меня важен человек. И если человек этот в своей жизни делал позитив для кого-то, для чего-то, то это уже важно. Как-то история отразилась на наших людях так, что... У нас э, переставали или перестают ценить индивидуальность. У нас э, не ценят, э, когда человек чего-то добивается и что-то делает такое, что двигает прогрессом, или делает эту жизнь, там, допустим, в техническом или в каком-то плане лучше. У нас это не ценят, не ценится. Вот это самое страшное. Э, чувство собственности потеряно вот э, живет в село в нищете, если кто-то что-то добивается, выбивается, а вот он изгой, его ненавидят. Вот это самое страшное. До тех пор, пока это будет, ни, никакая политика не поможет. Вот э, у меня такие мысли сейчас появляются. Зачем эта политика? И тем не менее, э, э, все равно осознаю, что это неправильные мысли, потому что даже если ты думаешь, что ты уходишь от политики, І займаєшся просто іншими делами, все одно ти так і інакше втягуєшся в політику. Потому що хочеш щось там міняти вокруг. Можливо, Ігор Вільдман код свого життя розгадав творити добро. Добра і щастя бажаю вам і я. До зустрічі.